Привет, меня зовут Наталья, добро пожаловать на мой канал Алмазная мозаика в США. Если вы следите за моим каналом, вы знаете, что я в прошлый уикенд накупила себе набор по алмазной мозаике, новогодняя тематика, 6 наборов больших я купила, 8 маленьких, но вчера не удержалась и купила себе еще один набор, вот такой вот, называется «Зимний лес», такой красивый нейтральный наборчик, можно любому подарить, мужчине и женщине, тем, кто празднует Рождество, не празднует Рождество, суперской картинка. Вот, но в этом видео мы с вами распакуем два наборчика. То немножечко по тематике они похожи. В доме, около камина, каминчики там на них нарисованы. Распакуем сейчас вот этот и вот этот вот наборчик. Ну и для девочек, которые живут здесь, в Соединенных Штатах, и не только для девочек, если меня смотрят, и мальчики, проживающие в США, то хотела просто вам сказать, что идет ивент в Майклсе, купи одну рамочку, две другие получи бесплатно. Вот, так что мне повезло, я за эти две рамки не платила. Ну и если я не упомяну и забуду, то спецификации абсолютно одинаковые, в смысле технические характеристики. Размер 40 на 50 сантиметров у обоих наборов, полная выкладка круглыми стразами. Один называется камин, другой называется Санта. Очень просто. Так что давайте откроем и посмотрим, как они выглядят внутри, сколько у них цветов, посмотрим на канву и так далее. Окей, первый наборчик у нас Санта, между прочим, тоже. Я сейчас один раз упомяну, и все. Наборы приходят с стандартным набором инструментов, как вы видите. Воск, стилус, зип-пакетики и поддонник. Подносик. В общем, это у нас первый набор. Санта, как вы видите, по цветам не совсем соотносится. Я не могу сказать, что вообще не соотносится, как, например, Мосфы, да, набор, но не полностью соответствует цветам схема и вот финальный результат. Как вы видите, что опять для меня это плюс. Канва у нас на тканевой основе. Полиэстер, хорошая пропечатка. Клей у нас наливной, липкий слой наливной, довольно-таки хорошего качества. Черных колес вокруг символов нет, что замечательно. Вот так это все выглядит. Ну и этот набор пришел у нас с 33 цветами. Я думаю, конечно же, если в этом наборе этого нет, добавить белые бистразы и кристальные. Ну давайте посмотрим на стразики. Я очень надеюсь, что этот набор идет с белыми стразами, потому что они бы сюда, да и в следующий набор, были бы как раз в тему. Ну и вот стразы. Честно говоря, к моему удивлению и разочарованию, во-первых, здесь нет белых вообще никаких AB страз, ну ладно, вообще никаких белых. Ну, мне кажется, можно было бы заменить все-таки белыми стразами обычные смоляные. Мне кажется, было бы вообще просто идеально. И цвета такие очень тусклые, мне кажется. На картине они как-то по-другому смотрятся, да? Как-то более ярко, что ли. Когда смотришь на сами стразы, здесь очень много таких коричневых оттенков, темных. Такие они приглушенные, тусклые, я бы сказала, цвета. Ну, не знаю, посмотрим, как получится финальный результат. Ну и, честно говоря, меня как-то это пугает. Такие много пастельных еще тонов, я их не особо люблю. Но что я сделаю? Естественно, я заменю белый цвет AB на AB 100%. Я могу заменить какой-нибудь, может быть, еще, может, желтый на эти мерцающие стразы, кристальные стразы. Ну, естественно, я хочу заменить, вот, ну, это, наверное, AB идет. Стразы вот здесь, это какие-то там огоньки. Вот здесь огоньки на гирлянде. На камине тоже горят. Вот я хочу это все заменить на AB стразы. Или, может быть, на кристальные стразы. Посмотрим. Вот, как видите, все, что вот это с огоньками, я это как раз хочу заменить на кристальные и AB стразы. Деда Мороз заставлю, наверное, с оригинальными, ну, кроме белых, да. Белые будут AB с оригинальными цветами, но, ну, посмотрим, в общем, что получится. Ну, да, что-то меня пугает то, что цвета очень тусклые. Ну, давайте откроем второй набор, посмотрим. Надеюсь, что там хотя бы цвета будут, потому что здесь вообще просто раздолье для AB и кристальных страз. Много где можно их поставить, они будут смотреться идеально. Оба эти набора мне вышли в $10, что очень дешево.
за такую проработку и такое замечательное качество, тканевая основа, наливной клей, очень хорошего качества стразы также смоляные. Вот, распродажа была 30%. Окей, давайте откроем следующий. Схема следующего набора очень просто называется камин. А технические характеристики все те же самые. Если хотите, вот посмотрите поближе на пропечатку. Она также идеальная, без всяких черных колец вокруг символов. Просто обалденная. Если хотите, вот посмотрите, как выглядит полностью канва. Также она не совсем... Где он там? Коробка. Не совсем соотносится цветами, но ближе, чем предыдущая, я бы сказала, да? Здесь я также планирую, если набор без AB страз и кристальных, ну, без кристальных уж точно. Если AB не будет, то заменю, естественно, белый цвет вот на камине. Вообще весь белый цвет заменю на AB. И я еще планировала вот здесь на елке на именно, как называть-то, на фонариках елочных. Господи, у меня в голове lights, Christmas lights. На фонариках, вот на новогодних, да, на елочке я тоже планирую заменить их, все вот эти вот фонарики, все, на гирлянде фонарики, на елочке, на AB и на кристальные стразы. И, может быть, на кристальные стразы я заменю вот эти вот орнаменты, шарики на елке. И здесь я еще, вот, посмотрите, вот это вот, мне кажется, это от свечки, от свечей, что ли, свет. Вот я тоже думаю заменить его, если этот цвет, если не на AB, то на кристальные стразы. Но мы посмотрим. Вот, да, видите, от свечей тут свет идет вот тут. Вот, я думаю, заменить на кристальные стразы. Да, здесь лучше видно, да. В общем, вот вся гирлянда с фонариками и елка будет 100% заменена на кристальные стразы. Но я имею в виду украшения на ней, не сама гирлянда. Этот набор у нас идет, с 43 цветами, намного больше. Ну и тогда давайте посмотрим уже сразу же и на стразики. Та-дам! Кристаллы. Ну, что я могу сказать? С одной стороны, мне очень нравятся яркие, сочные, такие рождественские, праздничные цвета. Вот посмотрите на яркость, да, особенно по сравнению с предыдущим набором, где цвета все тусклые были, и тут вот самая противоположность, наоборот, посмотрите, какие все яркие, оранжевые, такие красивые цвета. Мне нравится. Но при этом я разочарована. Ну, как в такой-то набор можно AB стразы не добавить, Ну, хотя бы один белый цвет. Ну, я рада вообще, что здесь есть хоть белый. У меня AB страз достаточно в запасах, поэтому я 100% заменю белый AB то есть белый цвет на AB стразы. Насчет остальных я подумаю, ну, естественно, желтый. Не знаю, буду ли я желтый менять в самом камине на огне, да, ну, кроме белых AB страз. Потому что, опять не тот набор вычла, потому что все-таки художники прорабатывали схему, они не идиоты, они подбором цветов занимались, и вы вот посмотрите, он смотрится, да, этот камин, свет в камине, как будто бы огонь, да, как будто натуральный. Поэтому я бы не хотела рисковать, я могу намуклевать, не те оттенки добавить, а вот на свет от свечек, на, конечно же, огоньки на елке 100% я заменю. Если не на AB, то на кристальный страз. Ну вот, давайте посмотрим на стразики. Красивый зеленый цвета очень. Ну, вот этот цвет такой красиво насыщенный. Оранжевые цвета мне нравятся. Красный, желтый тоже. Посмотрите, вот эти вот. Ну, это 100% камин, конечно, этот насыщенный. Да, и зеленый вот этот тоже красивый. Вот. Много оттенков оранжевого, очень много желтого, красного. Это, я даже не знаю, что это вот. Коричневый, наверное, цвет, да, как коричневый. Вот посмотрите, вот этот цвета, вот это вот что, коричнево-оранжевый какой-то, очень интересный. Хотя я не фанат коричневого, но вот в том наборе было много коричневого цвета, тусклого такого, мне он не понравился, а вот в этом наборе он мне нравится. Довольно-таки яркий. Вот, ну, в общем, на этом все. Спасибо вам большое за внимание. Завтра мы распакуем еще 2 набора, потом еще. Вот, у меня осталось немножечко распаковать. 3 наборчика, по-моему, у меня осталось. Я уже 4 распаковала. Да, у меня 7. И я получила опять очень красивые кристаллы, камни, лунный камень. О, какой красивый, это флюорит, цитрин. Так что, если вам интересно, оставайтесь со мной, не сейчас, но завтра я тоже сниму отдельное видео про кристаллы. И, ребят, мне некоторые девочки пишут, что зачем это нам. Ребят, ну, я уже неоднократно говорила, что я очень люблю кристаллы. На этом канале я буду заливать видео о кристаллах, и по просмотрам я вижу, что это интересно другим людям. Если вы не интересуетесь кристаллами, ну просто не смотрите видео, ведь многие заливают
видео иногда не по тематике своего канала, хотя кристаллы, да, все-таки немножечко относятся, все блестящие такие камушки, к алмазке, ну, окей, ну, просто там про готовку, я терпеть не могу готовить, то есть если кто-то зальет по готовке, там, рецептик какой-нибудь на свой канал, видосик такой, я просто не буду его смотреть, да и все, пропущу. А многим, может быть, это интересно. Надеюсь, и кристаллы тоже интересно. Вот, спасибо Наташе, что делает видео. Наташа, я забыла канал вашего, название вашего канала. Личное пространство, по-моему. Вот, я с удовольствием смотрю не только ее видео о вышивке, да, например, но об алмазном мазаке, но также о кристаллах. Обожаю смотреть. Так что если, девочки, вы тоже заинтересуетесь камнями, ну классно, делайте видео о камнях, я буду с удовольствием смотреть. Или если вы любите что-то еще, если у вас еще какое-то хобби, заливайте. Может быть, кому-то это будет интересно. Вот, в общем, на этом все. Спасибо вам большое за внимание и пока.